Ну что ж, всем привет, Как друзья! же Сегодня мне я буду играть в игру надоели под эти названием постоянные Метель. переезды. И это Не долгожданная выходи, глава не под гуляй, названием говорили мне Модель. родители. Я думаю, что когда только я начинал возвращаться на YouTube, сразу же начал снимать эту главу, но никак не мог. Потому что когда я доходил до конца, я просто ляпал что-то. И да, вот все, что заруинило игру, это обычный предмет тряпка. И поэтому, если что, извините, когда в моменте я набирал код, то есть я вам его не показывал на видео, что на других показывал, а на этом нет. Короче, смотрите до конца. Просто все смотрите до конца. Я очень старался пройти эту главу. У меня просто одного предмета не хватило. Я вам покажу код. Видимо, Вот, показалось. который был от сейфа, поэтому обязательно досматривайте видео до конца, берите себе чаек, запасайтесь печеньками, делайте себе бутерброды, заказывайте еду. Ну, а я начал.
Так, здесь короче, не я так. вернулся. Вот мой голос. Кто включил свет? Я включил свет. А что? Ну, короче, как вы могли смотреть, и не только слушать музыку. Если могли перематывать до этого момента, ну, мне пофигу. Короче, у меня в инвентаре вообще не оказалось тряпки. Я все, весь дом обшарил, все нычки обшарил, где я могу только знать. Да я даже сундук обшарил, из которого мы вытаскиваем ключ от маньячной комнаты. Да, кстати, тогда я играл без интернета, наверное, это из-за этого. Так, подарочек я достал. Оттуда. Ну, в принципе, больше я не вижу подарочков в этой главе. Вот, и это, наверное, даже и к лучшему. Ну и, наверное, самое главное, что эту песню Alan Walker Fate я сам по себе из-за изображения, потому что CapCut просто нифига не дает. Так, вот запоминайте. Если вы, конечно, успели сделать скрин, потому что я очень быстро это делал, все. А сейчас я буду набирать код. И покажу вам какой. Откуда этот шум? А что я не показываю? Запоминайте далее, мы все спускаем и делаем как было. А не то обогреватель придется выключать вам. Но все равно я же поднял лифт, и чё с этого? Я просто включил обогреватель, а то и от этого досталось, и от того досталось. Ну и мне, конечно. Это все она сделала, это не я. Что-то В принципе, здесь такие у меня не были познания в игре. Что так. когда... Поднял лифт. Что когда вещь я не выключаю свет, то это все Адель сделала, так как это Адель. Ой, шо, у меня сейчас доганулось, ну ладно. И тебе спокойной ночи, мой маньячина. Маньячина. Да, кстати, напишите, вот сейчас набираю код. Это, короче, вы можете найти в ванной, если найдете тряпочку и польете туда горячую воду. Как вы видите, она у меня даже не использована. Держи респиратор. И Держи респиратор наготове и оденешь его, когда я закрою тебя в маньяка маньяка в комнате. Все поняла. Хороший план. Все поняла. Хороший план. Ну ладно, тогда пошлите. Все, сейчас будет звонить.